Останніми днями в Україні загострилася активність судових процесів проти одіозних фігур. От буквально кілька днів тому Неля Штепа була на лаві підсудних. А вчора розпочалося засідання над мером Харкова Геннадієм Кернесом. Так само є інформація про те, що крапка не поставлена. Саме з цього приводу ми зв'язалися з Юлією Плетньовою, заступником голови ревізійної комісії адвокатури Харківської області. Пані Юлія, я вас вітаю. Добрий день. Чого чекати надалі? Нам у справі по геннадію Кернесу, як відбуваються судові процеси, і чи є якийсь суспільний резонанс з цим пов'язаний? Спасибо за вопрос. В 11 часов сегодня состоится слушание уголовного производства, а именно ходатайство о направлении уголовного производства из одного суда в другой. Данное ходатайство подала прокуратура, Генеральная прокуратура Украины, в связи с тем, что не доверяет судам города Харькова в связи с чем нами поданы были возражения суд выслушал позицию прокуратуры позицию защиты однако сделал ну вот, перерыв для того чтобы предоставить время прокуратуре для подачи тех или иных ходатайств которые, вернее, доказательств которыми они обосновывают свое ходатайство. На котру годину можна чекати початку продовження засідань і власне хто чи є інформація хто буде представляти сторони? Судібна засідання назначено на сьогодні на одинадцять часов. Стоїться по адресу вулиця Філіпа Орлика 4, в місті Києві, Вищому спеціалізованому суді України. Кто будет присутствующим? Ну, будет присутств... буду присутствующая я, конечно, как представитель, защитник Тернаса Геннадия Адольфовича, а также мой коллега Русин Александр, адвокат, киевский адвокат. Возможно, представители потерпевших будут, возможно, будут сами потерпевшие. Достоверно мне неизвестно. Будут они являться в суд или не будут. А, однако на прошлом судебном заседании был представитель. А, я так предполагаю, что и в это судебное заседание также явится. Ну и, соответственно, представитель Генеральной прокуратуры Украины. Какие перспективы развития подальших событий? Как Як вы считаете, какие результаты будут судового заседания? А, вы знаете, я считаю, что а, сторона защиты предоставила достаточно доказательств, обосновывающих... А, невозможность а, направления данного уголовного производства из одного суда в другой. То есть а, согласно статье 32 Уголовно-процессуального кодекса Украины, уголовное производство осуществлять может только тот суд, в рамках территориальной юрисдикции которой совершено уголовное правонарушение, исходя из фабулы а, обвинительного акта... Местом совершения правонарушения является Дзержинский район города Харькова, а соответственно Дзержинский районный суд должен слушать данное производство. Ни о каких исключительных э, случаях, на которые уповает Генеральная э, прокуратура Украина, э, ну, собственно, они не доказали данные исключительные случаи. Более того, уголовно-процессуальным кодексом также не... Э, э, не расписано само слово исключительно, что же предполагает законодатель под данным словом. Вот. Кроме того, ну опять же я повторю, что Генеральная прокуратура Украины не доказала, не обосновала свое ходатайство.